Всем привет, друзья! Вы в настоящем моменте, нас зовут Виталий и Лада. Мы сейчас находимся в Италии, на Лигурийском побережье, в городе Камольи. И это последнее из 4 видео, которые мы выпустили об этом путешествии. Мы приехали в эту страну для того, чтобы побывать и прочувствовать атмосферу, как живут в Италии, какое здесь море, какое здесь солнце и, конечно же, какая здесь недвижимость. И сегодня мы вам об этом расскажем. А еще мы сегодня с вами побываем в самом популярном и известном городке Лигурийского побережья, в Портофино. И тоже узнаем про недвижимость там. Мы нашли ресторанчик небольшой. Смотрите, у него такие прикольные входные двери. Ну, у него много дверей. Сейчас мы заказали фокаччо. GPT мне рекомендовал попробовать фокаччо в Камольи. Он говорит, в Камольи готовят прекрасный фокаччо. А я даже не знаю, что это такое. Кстати, сейчас и посмотрим. Вот дом, в котором мы жили. Мы здесь 4 ночи ночевали, 4 дня прожили. Он прямо здесь на центральной набережной находится, вот возле пляжа. Посмотрите, как здесь, какая атмосфера. Идет стройка еще, потому что не сезон. Сейчас все-таки 3 марта, начало только сезона, наверное. И я представляю, сколько здесь будет в сезон людей, если сейчас уже такая куча. Пока на пляже люди лежат в одежде, загорают. Хотя, вы знаете, я видел, некоторые дети купались. Дети почему-то самые смелые, оказывается. Вот она, бухта Камольи, пляж не длинный такой. Но здесь все так. Здесь в каждом городке небольшие пляжи, потому что горы. Среди гор бухт, таких, в которых можно купаться немного. Сейчас принесут нам фокаччо. Я вам покажу, как это выглядит. Buongiorno. Danke schön. Grazie mille. Buon appetito. Нам принесли фокаччо. Я уже отломил кусочек. Фокаччо — это какое-то особенное итальянское блюдо. Это в тесте творог. Не сыр, а творог в тесте. Очень оригинальный вкус. Я Соленый творог. Да, никогда не пробовал. Вместе с макачино. 11 евро стоит такое блюдо. И GPT сказал, лучше, чем в Камольи, нигде не готовят фокаччо. Я вообще до сих пор даже не слышал такое название, но GPT сказал, ты должен попробовать. Ну и как тебе? Обалденно. Я даже думаю, если бы я пользовался ножом и вилкой, не было бы так вкусно. Сейчас оно мне напомнило, вот что-то есть в нашей кухне такого, похожее по вкусу. Вареники с творогом. Да, но вареники с творогом, они вареные, а это поджаренные. Где-то так. Мне не нужно много для счастья. Солнце, море, песок и снасти. Я бы стал жить совсем иначе. Кофе пил бы и ел фокаччо. Я ловил бы треску с причала и кормил бы котов до отвала. Но печальнее нет истории. Я живу далеко от моря. Я хочу жить в доме у моря. Это моя мечта. Я хочу жить у самого моря. Это красота. Мы с Ладой решили поискать недвижимость здесь, в этом городке, который называется Камолья. Вот в этих домах. Нам просто очень интересно, сколько может стоить квартира здесь. Есть хотя бы какие-то доступные варианты? Что там пишут? Ну, в общем, я просмотрела все цены. Цены, конечно, заоблачные, но я нашла самую дешевую квартиру. Она стоит 180 тысяч. 180 тысяч, Это да? самый дешевый вариант. Вот где-то здесь. Где-то среди этих домов, да? 38 квадратных метров, 2 комнаты. Вот такая вот квартирка. Там все есть, дворик какой-то есть. В общем-то, спальня. Уютненько.
Всего лишь за 180 тысяч. Ну, это очень дорого для такой маленькой квартиры. Ну, понятно, ее можно сдавать в аренду. Смотри, сколько здесь сегодня туристов. Все хотят где-то поселиться. Хорошо, а если чуть подороже, например, если Ну ты, вот скажем... смотри, дальше идут такие цены, как 280. Вот 280 тысяч. Такая квартирка, 3 комнаты, 70 квадратных метров. Вот. Неплохая, с видом на море. Вот где-то здесь, в этих домах. Дальше 340 тысяч, тоже такая неплохая. Ну как, не, конечно, за такие деньги неплохие ремонты, неплохие квартирки, неплохие деньги. Вот, 560 тысяч, 498, 700 и доходит до... Ну вот я нашла квартиру за 1 200 000. Ого. Красивая, Нормально. конечно. Большая она? Да. Сколько там в ней комнат? Она большая, 4 комнаты, 200 метров. Ага. Квартира с видом на море, с террасой, но это где-то на горе. Это не рядом с морем. Такой вот домик с видом, просто видовая. Хорошо, а если арендовать квартиру в Камолье? Купить, конечно, мы не можем. Есть какие-нибудь доступные варианты? Ну вот я нашла самый дешевый вариант, это 600 евро в месяц. Смотри. 600 евро в месяц? Да. Вот такая квартирка. По-моему, там даже нет окон. Это интересно. Вот где она находится, где-то. Сидишь у моря, Примерное место вот здесь, вот где-то. Мы находимся вот здесь, видишь, в этой бухте. Двухкомнатная квартира, примерно. Если с окнами, то сколько будет стоить? Ну вот с окнами уже 900 евро. 900 в месяц. евро? Ну это дорого, это как квартира в Штутгарте, например. Вот, Мне 2500 евро в месяц, 6 комнат, 149 метров, 4-й этаж с лифтом. С видом на море. Я думаю, это хорошее вложение для тех, у кого есть деньги. Купил здесь квартиру, а потом сдаешь ее по 2500 в Да, месяц. неплохо. Это нормально. А если ты еще сдаешь это, как это называется, ежесуточная аренда, то это еще дороже будет. Я смотрел ежесуточную аренду. Мы сейчас арендуем за 62 евро в месяц, в день, но это не сезон и это самая низкая цена. А так вообще от 100 с чем-то евро в день. В день, посчитай, сколько это, да? А в месяц это больше 3000, от 3 до 6000. 1400 евро в месяц. Ну, конечно, для нас это непомерные деньги. 80 метров, конечно, это много, 4 комнаты. Нам и не надо 4 комнаты. То есть я маленьких вообще не вижу здесь квартир. Вот таких, как у нас, 20 метров здесь нет. Здесь 80, 70, ну, сколько, 200 метров сдаются квартиры. Конечно, они будут дороже стоить. Это целые хоромы. Даже та, которая 600 евро в месяц, это так 2 комнаты, 40 метров квадратных. Это бы нам подошла, в принципе, с мамой, да, допустим. Мы бы сняли 600 евро в месяц, это как бы дешевле, чем в Германии, да, получается? Да, но я боюсь, это очень сырая квартира без окон. Еще совсем не сезон, но здесь уже абсолютно курортная атмосфера. Художественные музеи уже очередной, да? Художники. Как мне нравится, здесь на каждые 100 метров есть мастерская художника. Здесь вообще страна художников. Италия – это страна художников. А еще поэтов, музыкантов, скульпторов, писателей. Людей искусства. Людей искусства. По-моему, люди только прибывают. Мы сейчас идем в сторону вокзала, а народ идет с вокзала прямо нам навстречу. Мы вышли на станции, которая называется Санта-Маргарита Лигурии и Портофино написано. Ну, до Портофино здесь еще далеко. Но у нас впереди еще самое интересное, это Портофино. Друзья, Слушай, ну смотрите. это ж не Портофино или Портофино? Нет, это бухта, а Портофино там, на краю этой бухты, с той стороны, вон там впереди. Мы должны доехать на автобусе, да?
Ты думаешь? Сейчас разузнаем. Ух, тут красиво, да? Угу. Мне кажется, это уже Портофино. Я думаю, до Портофино тут рукой подать. В Портофино еще не так-то просто добраться. Нужно ехать на автобусе, и билет стоит недешево. По 5 евро с каждого человека. Это нам 10 евро с Ладой в одну сторону только до Портофино. Железная дорога туда не ходит, потому что это край полуострова. Ну да. Дорогой регион вообще. Зато у нас экскурсионный маршрут. Едем и сразу смотрим городок. Пока это, да, пока это Санта-Маргарита Лигурии. Красивые названия здесь у городков. Clouds hanging low like a sleepy sigh. Windows fogged up while the hours fly. Pitter-patter dance on the rooftop stage. In this rainy cocoon, like a timeless page. А билеты пришлось покупать через приложение, срочно устанавливать приложение в телефон, платить картой, иначе не купишь. Наличкой не заплатить никак. Полный автобус едет по узкой улице, дороге вдоль моря. И повстречал на повороте машину. Не может разъехаться. Посмотрите, автобус стоит прямо впритык к скале. А там навстречу легковая машина, они не могут разъехаться. А я думаю, откуда я знаю про Портофино? А я слышал это в песне Челентано. Вот. Кстати, до сих пор я про Портофино больше ничего не знал, кроме этой песни. Кроме того, что этот городок находится в Италии. А он находится на Лигурийском побережье и еще и на самом пятачке небольшого полуострова. И здесь просто потрясающие бухты, красивенная природа. Сейчас мы с Ладой будем гулять здесь, прогуливаться и показывать вам. Лада уже хочет делать фотографии, рвется просто делать фотографии. Сейчас мы вышли, насколько я понимаю, на одну из центральных площадей Портофино. И здесь все занимаются тем, что сидят в ресторанах, бродят по улицам, нюхают море. Зачем вот это здесь стоит, я не знаю. Наверное, здесь скользко обычно бывает. В общем, мы ехали сюда, ну, минут 15, наверное, а может и больше, по очень узкой дорожке вдоль моря. Автобус еле разминался с машинами. По 5 евро билеты наши стоили сюда. Но, в принципе, можно было и пешком дойти. Но мы боялись, что надо будет лезть через горы. Вообще, говорят, это курорт для богатых и состоятельных людей. Здесь любят появляться всякие звезды. И политики тоже. Здесь больше не разрешено строить новых зданий. Здесь уже годами сложившаяся архитектура, все, ничего нового здесь не строят. Почему они все хотят здесь жить, я не знаю. Сюда не ходит железная дорога. Возможно, здесь особенно как-то. Но сейчас я замечаю, что здесь мало солнца. Горы закрывают солнце. Есть ли тут вообще пляжи, я не в курсе. Но мы походим сейчас, погуляем, поищем, узнаем. Ну и Лада, как всегда, посмотрит, сколько стоит здесь недвижимость. Хотя я сразу же могу вам сказать, недвижимость, наверное, зашкварно стоит очень много.
цапля. Ну ладно, чайки, это цапля. Что-то я не поняла, это все, что ли? Кажется, это все. Дальше никуда идти. Ну, это неинтересно. Это обман какой-то. Портофино. Это все Портофино и все? Ну, наверное, можно зайти где-то на гору Нет, походить там. Там есть еще что-то, значит мы не сюда пришли. Если посмотреть по карте, где мы находимся, то вот, посмотрите, перед нами этот самый носик полуострова. Вот мы в этой бухте находимся. И это самый такой вот край. Можно зайти наверх, наверное. А можно пойти погулять в ту сторону куда-то. В общем, здесь не очень-то разгуляешься. Вокруг горы. Это основная бухта, а там дальше море, красиво. Надо выйти туда. На удивление, Портофино оказался совсем небольшим. Вся прогулка сводится к тому, что ты крутишься вокруг этой бухты, посмотрел на нее, поглазел. Остальное все где-то вверху. Ну, поднялся к церкви, например. Сейчас тут не видно. Мы так Там есть ехали, церковь. столько добирались, столько дорого заплатили. И я надеялась тут... Я тоже думал, часик здесь что-то погулять уникальное. хотя бы где-то, На самом да. деле, Санта-Маргарита была тоже очень красивой. Честно говоря, там даже вообще просторнее было намного в Санта-Маргарите, да? И Ну такие да. домики прикольные были. Тут много людей, мало места, и как бы... Возможно, мы еще не поняли, куда идти, но ладно, сейчас пройдемся вон к церкви. Если там тупик, то я даже не знаю. Ну, можно забраться на гору, оттуда посмотреть. Да, мы сейчас еще полазим здесь. Но самое удивительное, что здесь бешеные цены на жилье. Я приехал в Портофино, думал, будет все красиво, думал, будет много моря и вина. Здесь однажды Челентано угощал по ресторанам свою девушку Сюзанну и гулял с ней по ривьере до темна. Я хотел потратить 300 евро, а вокруг полно туристов. Где мы? Не присесть, не стать, не сфоткать в Инстаграм. Бухта маленькая, скоро солнце спрячется за горы. Я хочу спросить, I'm sorry, пардон, мадам. Я не понял, чего все сюда прут. Сюзанна, на что ты повелась? Хочу вам показать, какие здесь жилые дома. Эти дома выглядят как старенькие, такие обветшаленькие, стоят они бешеных денег. Посмотри, это тоже дом. Сейчас, смотрите. Они все там где-то в тени друг возле друга стоят. Входы иногда прямо вот так вот. Вот дорога, вот вход. Люди проходят здесь. Смотри, какой он сам вообще, какой такой. Узенький вообще. Как столбик какой-то. Вот. Это дом. Возможно, он стоит, ну, 1 миллион. Ну, не миллион, но 1100. 1100, возможно, да. Хотя здесь, наверное, еще дороже. Я сейчас покажу, сколько Вот, стоит. загляните Посмотри. вниз. А туда вообще, наверное, солнце не попадает. И там живут люди, да? То есть мы сейчас находимся на один уровень выше набережной. Только что мы гуляли по набережной, она там внизу. И вот эти дома, они прямо той стороной выходят на набережную, а с этой стороны под горой они вот так вот выглядят. Недвижимость тут продается, видите? Висит вывеска, номер телефона, можно позвонить. Вау! Блин, прямо рядом с нами. Мы на Можно остановке? ехать. А, нет. Это они просто не могут разъехаться опять.
Слушайте, а вниз уходит такая вот лестница туда куда-то и пошла в черную дыру. Окошко такое. Капец, они там живут как в подвалах, да? Не у всех есть вид на море, далеко не у всех. А это пробка местная. Автобус пытается разъехаться с машинами. Я думаю, жить в таком месте не очень-то интересно, особенно возле дороги. Застрял, смотри. У автобуса большой разворот, тот боится проезжать. Чуть-чуть проехал и снова стал. Мы пешком можем быстрее идти, чем этот автобус. Наконец мы вышли к морю. Но ходить здесь небезопасно. Хотя и виды открываются красивые. Вот так можно идти. И это, наверное, в Портофино самое красивое, именно прогуляться здесь, вдоль моря. Место, конечно, живописное, интересно идти, смотреть, но на самом деле здесь очень тесно, очень тесно. Просто идешь по этой дороге, все время уклоняешься от машин, а все побережье занято частными дворами. Да, вот смотрите, калитки, здесь ступеньки вниз, все эти территории, это чьи-то территории, туда заходить нельзя. К морю, даже на скалы, на камни не спустишься. Все это чье-то. Приватная территория. Вот смотрите. Да что-то живет там. Приватная территория. Даже скала и та вся. А там есть окно даже, подожди. Да. В скале вырубленное, да? Да. То есть они использовали все возможности. Прямо вот на отвесной скале вырубили себе дома. И туда никого не пускают. По этим лестницам ходить нельзя. Это уже приватные территории. К морю никак не подойти. А с этой стороны просто скала. Остается всем туристам идти по этой дороге, уклоняться от машин. О, есть какое-то одно место, смотровая площадка. Хоть куда-то немножко можно спуститься. Вот она, основная бухта Портофино, ради которой все сюда и едут. Как бы потусуются, посидят в ресторанчиках. Особо тут негде разгуляться, пешком походить. Я ждала немножко другого. Вот что значит видео на YouTube? Да. Это вообще не так, как в реальности получается. Может, и мы так снимаем, все красиво, а реально совсем не так. То есть я смотрела, у меня представление было, что там и то, и то, и то. Вот когда попадаешь, ты понимаешь вообще, что это совсем по-другому выглядит. Это неплохо, это красиво, но это по-другому, да? Мы нашли тихое место, и здесь можно поговорить о недвижимости в Портофино. Лада изучила этот вопрос и сейчас нам расскажет, что почем в Портофино. Заходим на сайт первый, 1 миллион 900 тысяч евро. 1 миллион 900 тысяч евро. Это должно 4 быть... комнаты, 98 метров квадратных. Всего лишь 4 комнаты, вот, боже да. мой. Это в самой этой бухточке. Вот, тут есть, я показываю, да? Угу. Вот, как раз в этих домах. 2 миллиона. Дальше смотрим. 18 миллионов тоже в этой бухточке. Вот следующее. 18 миллионов. Ничего себе, я не знаю. Кем это надо быть, чтобы выложить 18 миллионов за жизнь в бухточке, где с туристами разминуться трудно. 2 миллиона тоже где-то на горе. 2 миллиона это можно быть футболистом, ладно, я еще предполагаю.
Но при всем при этом, то есть вы поняли, да, какие цены на недвижимость здесь, тут ну, нереальные. И при всем при этом, вот 4 миллиона, 9 миллионов, и при всем при этом я нахожу одна комната, 20 метров, 19 тысяч евро. При всем при этом, так, миллионы, потом раз, бац, сразу 19 Вот, тысяч. смотри, с видом на море. А сама комната есть? Да, есть, вот, я показываю. Даже какой-то там балкончик, комната. Ну, неплохо, ну, 20 метров, комната такая почти, как мы с тобой живем. А в чем подвох? Санузел, вот, дом снаружи. Я не знаю, в чем подвох. Расскажите мне, пожалуйста, дальше. Это не одно. 21 тысяча евро, однокомнатная 30 метров квадратных, тоже с видом на море. Вот я показываю, тоже с окошком, не подвал. Все там есть, уже ремонт, хорошая квартира, заходи, живи. Ничего Я себе. надеюсь, это не в сутки. Это очень странно. Посмотри внимательно, может, ты не дочитал. Может, Нет. это аренда, да? Да нет, недвижимость с видом на море. 21 тысяча евро. Продажа, Господа, мы сюда переезжаем. Слушайте, там лежит нечто рыжее, наверное, бревно. Оно похоже на собаку. Да. Годами обточенное водой бревно. 23 миллиона, 10 комнат, 1500 метров, ну это огромный дом какой-то. 4 миллиона, 1000 метров квадратных, 4,5 миллиона. Ну, 1 400 000, 2 миллиона 900. То есть цены. И тут, вот, пожалуйста, 25 тысяч евро, 2 комнаты, 25 метров. Гараж включен, роскошные апартаменты с 2 спальнями. Да, это очень это непонятно. Как вообще? Это как-то Это третье объявление, не так много сразу объявлений. рождаются какие-то сомнения. Либо это замануха, либо мы чего-то не понимаем в торговле недвижимостью, правда? У нас в Ирпене сейчас жилье меньше 30 тысяч такой квадратуры это не дешевле, найдешь. чем Да. в Ирпене. А Ирпень не на море находится. Тени живут недолго, пока не погаснет свет. Будущее иллюзорно, прошлого больше нет. Жизнь происходит сегодня, пока ты пьешь утренний чай. Мы счастливы и свободны здесь и сейчас. Ты в настоящем моменте. Ты в настоящем моменте. Ты в настоящем моменте.